Салфетка для сервировки стола крючком с рельефом. Она просто обалденная, а самое главное, совсем не сложная. И в этом уроке я покажу каждый элемент. Все части этого мастер-класса вы найдете по ссылке в описании. Диаметр такой салфетки у меня получился 36 сантиметров. И в ней 21 ряд. Я ее вязал вот таким хлопковым шнуром. Это стопроцентный хлопок в 100 метрах 150 граммов. Что это за марка, я вам точно не подскажу, потому что я живу в Бразилии и покупал эту бобину здесь. Но вы можете вязать абсолютно любой пряжи, главное, чтобы это был стопроцентный хлопок, потому что он лучше держит форму после блокировки. Или, например, если ваша пряжа слишком тонкая, вы можете вязать ее в 2 нити. И я использовал крючок 3 мм. Расход на одну такую салфетку у меня ушел около 230 метров или 350 граммов. Но зависит, конечно, от вашей плотности вязания, пряжи и крючка. По завершении работы все свои салфетки я блокирую всегда. Как я это делаю, вы можете посмотреть видео по ссылке в описании. Но можно и просто, например, отпарить эту салфетку утюгом с изнаночной стороны, растягивая и придавая форму руками, потому что по завершении работы и без блокировки эта салфетка достаточно ровная. Если у вас нет большого опыта в вязании, то на моем канале вы можете найти уроки вязания крючком, потренироваться, а уже потом приступать к этому или какому-то другому мастер-классу. А теперь давайте начинать. Для начала работы нам нужно сделать кольцо амигуруми. Для этого я беру нить, кладу вот так на палец, оборачиваю и здесь впереди скрещиваю, сзади придерживаем. Теперь вставляю крючок под первую нить, цепляю вторую и вытаскиваю ее. У меня вот здесь образуется вот такая петля, и теперь в эту петлю нам нужно протянуть рабочую нить. Цепляем крючком рабочую нить, вот так сейчас ее сюда. У нас 2 петли на крючке, я держу вот так пальцем, и другие пальцы вытаскиваю из кольца. И сейчас вот так придерживаем, и теперь уже протягиваем эту нить в нашу петлю. И вот так затягиваем. То есть вот у нас получилось кольцо амигуруми. Теперь в это кольцо нам нужно провязать 18 столбиков с одним накидом. Первый столбик заменяем 3 воздушными петлями подъема. Раз, два, три. Теперь выполняем накид и в кольцо провязываем столбик с одним накидом. Вставляем крючок в кольцо, вытягиваем петлю и теперь по 2 провязываем. Раз и оставшиеся 2. Вот так, столбик с накидом. Опять накид и в кольцо опять вставляем крючок и провязываем столбик с одним накидом. То есть вот я провязал уже 3 столбика вместе с воздушными петлями подъема. Раз, два, три. Всего нам нужно провязать 18 столбиков. Сейчас самостоятельно в это кольцо провяжем 18 столбиков с одним накидом, и я вернусь, покажу, как вяжем дальше. Итак, вот я провязал 18 столбиков с одним накидом, считаю вместе с вами. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и 18, то есть воздушные петли подъема. Теперь возвращаю крючок в петлю, затягиваю, и здесь мы вот за вот этот хвостик, который у нас там болтается в центре, мы за него аккуратно тянем и замыкаем все эти столбики вместе в кольцо. Чересчур сильно не перетяните, чтобы работа вся волнами не пошла. Все, вот этого уже даже будет достаточно. Немножечко подтянули. Все, чтобы они у нас все не скривились между собой. И теперь вот этот хвостик я сейчас кладу вот туда назад, сверху рабочей нити. Пусть он у меня там будет сзади. И теперь я вставляю крючок в третью воздушную петлю подъема, то есть, грубо говоря, в вершину первого столбика. Вот у нас они, раз, два, три. Вот третья петля. Только я вставляю вот за переднюю петлю и туда крючок назад. И уже выполняю соединительную петлю. Вот таким образом. И здесь вот этот хвостик можно немножечко еще даже вот так подтянуть. Теперь приступаем ко второму ряду. Сейчас вот этот хвостик я назад возвращаю. Вот так получается сверху работы. И буду под столбиками второго ряда сейчас прятать. Сейчас выполняем 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. Раз, два, три. И еще одна воздушная петля, как арка. Накид. И в следующий столбик выполняем столбик с одним накидом. То есть вот мы выполнили столбик с накидом, 1 петля.
столбик с накидом в следующий столбик. Опять 1 петля, накид, столбик с накидом в следующий столбик. 1 воздушная, накид, столбик в следующий столбик. И таким образом провязываем ряд до конца. Вяжем также 18 столбиков, то есть по столбику в каждый столбик, и между всеми столбиками по 1 воздушной петле. Провязали второй ряд до конца, выполнили последний столбик с накидом, 1 воздушная петля, и теперь соединяемся в третью воздушную петлю подъема, просто соединительной петлей. Я также вставляю за одну половинку косички и крючок назад. И протягиваю нить. Соединительная петля. Все. Вот таким образом наш второй ряд завершен. Теперь приступаем к третьему ряду. В этом ряду будем провязывать в каждый столбик по 2 столбика. И между этими парами столбиков у нас также будет оставаться по 1 воздушной петле. Выполняем 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом, накид, и сюда же, в этот же столбик, то есть в вершину первого столбика, в нашем случае это воздушные петли подъема, мы провязываем еще один столбик с одним накидом. То есть вот провязали 2 столбика с накидом, 1 воздушная, накид, и уже в следующий столбик мы также провязываем 2 столбика с одним накидом. Раз, 2, 1 воздушная, 2 столбика в следующий столбик. И таким образом провязываем ряд до конца. В каждый столбик по 2 столбика, и между парами столбиков у нас также остается по 1 воздушной петле. Провязали третий ряд до конца, выполнили последнюю воздушную петлю, и здесь мы соединяемся с первым столбиком, то есть в третью воздушную петлю подъема просто соединительной петлей. И таким образом наш третий ряд завершен, и мы все последующие ряды будем соединяться таким образом, то есть самым первым столбиком соединительной петлей. Если вдруг что-то изменится, то я обязательно скажу. Теперь приступаем к четвертому ряду, выполняем 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. И в следующий столбик выполняем прибавку, то есть вяжем 2 столбика с одним накидом. Одна воздушная петля, и у нас идут следующие 2 столбика, то есть все арки мы всегда пропускаем. И вот у нас идут следующие 2 столбика. В первый столбик мы провязываем 1 столбик просто, а во второй столбик провязываем прибавку. То есть в один столбик провязали 2 столбика. 1 воздушная петля, и у нас следующая пара столбиков. Мы в первый провязываем 1 столбик, а во второй провязываем 2 столбика. Опять 1 воздушная. И таким образом провязываем ряд до конца. Пятый ряд. 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. И в этом ряду мы прибавки делать не будем, просто повторяем все наши столбики. Накид, и в следующий столбик провязываем столбик с одним накидом. Накид, в следующий столбик, столбик с одним накидом. То есть у нас также в этих группах остается по 3 столбика. И между такими группами столбиков у нас также 1 воздушная петля. Накид, и у нас уже идут следующие наши 3 столбика. Раз, 2, 3 и 1 воздушная. Вяжем таким образом ряд до конца. Итак, провязали пятый ряд до конца, и вот я вам хочу показать, что у меня работу немножечко скручивает, то есть такой эффект шапки. Если вдруг у вас так же, то вы не переживайте, все у нас дальше будет ровно. Это потому, что мы сейчас ряд провязали без прибавок. Со следующего ряда у нас начнутся прибавки, и все будет хорошо. Ну и даже сейчас, если мы руками просто это все растянем, то есть все петельки встанут на свои места, у нас работа плоская, и она ровно лежит. Поэтому вяжем дальше. Шестой ряд. 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом.
Столбик с одним накидом в следующий столбик. И в следующий столбик, в третий, выполняем прибавку, то есть вяжем 2 столбика. То есть из этих 3 столбиков в последний мы выполняем прибавку. Первый и второй мы провязали просто по одному. Одна воздушная петля, и у нас идут следующие 3 столбика. В первые 2 мы провязываем просто по одному столбику. Первый и второй. А в последний столбик выполняем прибавку, то есть вяжем 2 столбика с одним накидом. И также между всеми группами столбиков, в этом ряду у нас уже по 4 столбика, мы выполняем одну воздушную петлю. Вяжем таким образом ряд до конца. Седьмой ряд. 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. Столбик с одним накидом в каждый из следующих 2 столбиков. То есть по одному во все первые столбики мы вяжем просто по одному столбику. И вот из 4 столбиков предыдущего ряда, вот у нас сейчас идет последний столбик. И мы в последний столбик выполняем прибавку. То есть вяжем 2 столбика. Опять одна воздушная петля. У нас идут следующие столбики. Накид. Мы во все выполняем по одному. Вот у нас здесь 4. Первые 3 мы выполняем просто по одному столбику с одним накидом. И вот перед нами последний 4-й столбик. Мы в него выполняем прибавку. То есть 2 столбика. И между всеми этими группами столбиков, в этом ряду у нас уже получается группы из 5 столбиков, мы выполняем разделение 1 воздушная. Вяжем таким образом ряд до конца. 8-й ряд. 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. И также все первые столбики, кроме последнего, провязываем просто по одному. Накид, и в следующий столбик провязываем столбик с одним накидом. Накид в следующий. И так провязываем все столбики по одному, кроме последнего. Вот я провязал 4 столбика, перед нами последний 5-й столбик, и мы в него выполняем прибавку, то есть вяжем 2 столбика. Одна воздушная петля, и у нас уже опять раппорт повторяется. Мы выполняем все первые столбики просто по одному. У нас здесь их 4. И в последний столбик мы выполняем прибавку из 2 столбиков. И по этой логике вы можете вязать любой диаметр, который вам нужен. То есть всегда у нас в каждом следующем ряду в последний столбик мы выполняем прибавку. Все остальные столбики мы провязываем так, как они есть. То есть вот, например, в этом ряду у нас уже получается вместе с прибавкой 6 столбиков. В следующем будет 7, потом 8, 9, и так можно вязать до любого размера. Я же остановлюсь на этом, для меня этого достаточно. То есть вот у меня уже готовая связанная салфетка, она еще не заблокирована ничего, как видите, она идеально ровная. После блокировки она раскроется, она будет еще лучше. И вот сейчас я провяжу вот этот ряд, и вот у меня как раз будет здесь последний ряд с нашими прибавками. И уже начиная вот со следующего ряда, у нас уже будет часть вот этой вот обвязки. Вы же можете продолжать вязать до любого нужного вам размера. А потом вы можете вернуться к видео, выбрать 9-й ряд. Это у меня будет вот 9-й ряд, уже будет начало обвязки. У вас это может быть абсолютно другой ряд, но схема вязания у нас с вами будет одинаковая. 9-й ряд. 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. Столбик с одним накидом в каждый из следующих всех столбиков. Неважно, вот у меня здесь сколько столбиков, 1, 2, 3, 4, 5. У вас может быть какое-то другое количество, просто вяжем в каждый столбик по одному столбику.
Затем выполняем столбик с одним накидом в следующую арку одной воздушной петли. Затем столбик с одним накидом в каждый из следующих 6 столбиков. То есть в этом ряду мы повторяем просто все столбики, которые у нас есть. Если вы вязали больше, то у вас будет больше, конечно. И просто по одному столбику с одним накидом в арке одной воздушной петли. Вот так провязали все столбики по одному. И в арку тоже один столбик с одним накидом. Все, вяжем таким образом ряд до конца. Итак, я провязал 9 ряд до конца. Выполнил в последнюю арку один столбик с одним накидом, и я еще не соединялся. Сейчас покажу, как мы соединяемся. Но перед этим хочу сказать, сколько столбиков у нас должно получиться. То есть в моем случае я остановился в том ряду, где у меня с прибавками было 6 столбиков. И в последнем ряду мы сейчас провязывали то же самое количество столбиков, то есть у меня это 6. И один столбик в арку. То есть получается у меня в каждом раппорте получилось по 7 столбиков. Всего у нас 18 раппортов. 18 умножить на 7 получается 126 столбиков. Если вы, например, вязали на один ряд больше, чем я, у вас должно получиться 144. Если еще на ряд больше, то 162. Итак, по 18 столбиков с каждым рядом у нас прибавлялось. И всегда это получившееся количество столбиков у нас должно делиться на 2. Но у нас в любом случае всегда количество столбиков будет четное, поэтому оно делится на 2. Но и то число, которое у нас получится, оно должно еще делиться на 3. То есть у меня это 126 столбиков. Разделить на 2 будет 63. И 63 делится на 3, получается 21. То же самое, например, если у вас на один ряд больше провязано, это 144 столбика. Делится на 2, получается 72. И 72 также делится на 3, у нас получается 24. То есть здесь количество раппортов и столбиков рассчитано так, то что если вы не сделаете нигде ошибки, то у нас всегда получится уже вот рисунок обвязки. То есть всегда количество столбиков у нас будет делиться на 2, и то число, которое получится, у нас будет делиться на 3. А теперь показываю, как мы соединяемся в этом ряду. Следующий ряд мы будем провязывать изнаночными рельефными столбиками. И чтобы нам легче было начать ряд, мы вот так выполняем. Сейчас немножечко вытягиваем крючком петлю, вставляем крючок сзади наперед между первым и вторым столбиком. У нас это воздушные петли подъема и уже, собственно, следующий столбик. И вот мы сзади наперед между ними, не в вершину никуда, а прямо между ними вставляем крючок, цепляем теперь вот эту нашу рабочую петлю и ее туда-назад мы протягиваем. Все. Здесь мы немножечко эту нить мы вот так подтягиваем. И все, таким образом наш 9 ряд завершен. Теперь приступаем к 10 ряду. Выполняем 3 воздушные петли подъема. И вместе с тем способом, которым мы соединились в конце 9 ряда, у нас этот столбик как бы сзади получается. И таким способом он у нас получился рельефный изнаночный. Теперь выполняем арку из одной воздушной петли. Накид, мы следующий столбик пропускаем и вокруг следующего провязываем рельефный изнаночный столбик с одним накидом. Сделал накид, вот мы второй пропускаем и вставляем крючок сзади наперед, цепляем наш столбик и толкаем его туда-назад и вытягиваем крючком уже нить. Вот так протягиваем ее. И у нас здесь 3 петли получается на крючке. И здесь мы уже провязываем как обычный столбик с одним накидом. Только таким захватом он у нас получается рельефный. Вот так. И он как будто бы сзади. То есть мы его провязали не в вершину, а за само тело столбика. Теперь выполняем 1 воздушная петля. Опять накид. Следующий столбик мы пропускаем. То есть вот они, мы здесь. Следующий пропускаем и вокруг следующего провязываем рельефный изнаночный с одним накидом. Сделал накид, вот пропускаем, сзади наперед вставляем крючок, столбик туда-назад его толкаем, цепляем нить и протягиваем его здесь. Все, и здесь мы уже вяжем как столбик с накидом. Но он таким захватом у нас получается изнаночный. И
И у нас таким способом вот вершины столбиков предыдущего ряда, они вот так вперед у нас выходят, и у нас вот так вот будет выделяться косичка. Опять одна воздушная петля, накид, пропускаем следующий и вокруг следующего провязываем изнаночный. Сзади наперед вставили крючок, толкаем столбик туда-назад и вытягиваем нить. И провязываем столбик с накидом. Одна воздушная. Пропускаем следующий и вокруг следующего изнаночный столбик. Вставили сзади наперед, толкнули столбик назад, протянули нить. Провязываем столбик с накидом. Одна воздушная. Накид. Пропустили следующий, вокруг следующего изнаночный столбик с одним накидом. И таким образом провязываем ряд до конца. Одна воздушная петля, пропустили один столбик и вокруг следующего изнаночный столбик с одним накидом. Все, провязываем таким образом ряд до конца. Итак, провязали 10-й ряд до конца, выполнили последний столбик с одним накидом рельефный изнаночный, одну воздушную петлю. То есть вот он у меня здесь. Передо мной один столбик, который мы также по рисунку пропускаем. И вот здесь уже воздушные петли подъема. То есть здесь у меня первый столбик. То есть все по рисунку сошлось. То есть должно быть четное количество столбиков. Мы вязали через один, поэтому все правильно. Все, я также здесь сделал одну воздушную петлю. И соединиться можно не в третью воздушную петлю подъема, а прям вот так, за сами вот эти воздушные петли. Мы вставляем крючок и провязываем просто соединительную петлю. И сейчас я вам показываю то, что у меня работа немножечко кривая. То есть вот, смотрите, здесь все непонятно что. Ну, при том, что это еще нормально. Я видел такие работы, то что там просто вообще жесть. Вот, я переворачиваю. И вот, то есть у нас такой бордюр, грубо говоря, формируется. Но вы не пугайтесь, у нас в дальнейшем все выровняется. И даже сейчас, если мы вот так ручками все это дело растянем, у нас все будет ровно. И вот из-за наших изнаночных столбиков у нас здесь сформировался вот такой здесь вот бордюрчик красивый. Все. То есть здесь уже достаточно все ровно. То есть вот я распрямил руками и посмотрите, здесь все у меня идеально ровно. Дорогие мои, мне очень нужна ваша поддержка в виде лайка, комментария и обязательно проверьте подписку на канал. Я стараюсь снимать все больше новых и интересных мастер-классов. А еще хочу напомнить, что у нас с вами в Instagram есть свой хэштег «Вяжу с Дуду», для того, чтобы вы могли показать мне фотографии работ, что у вас получаются по моим мастер-классам. Поставьте этому видео лайк, если оно вам понравилось, если нашли для себя порцию вдохновения, мне будет очень приятно. Подпишитесь на мой канал, если вдруг вы еще не подписаны, и поставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные мастер-классы. А с вами был я, Эд, до скорого!